Добрый вечер, друзья. Фестиваль «Обнинская нота». Что может быть лучше, я даже и не знаю. Ура! Я бы стер себя с этих пейзажей пустых, где лишь черные новости, я бы стер все ладони, держась за края этой чертовой пропасти, я бы встал и по-английски ушел, как с плохой вечеринки, но ты появилась в проеме двери и сокрушилась картинка. Я был словно тот Робинзон, запертый в космосе на маленьком глобусе. Бога рука не дрожала, пока резала мир мой на тонкие-тонкие полосы. Я целовал твой живот, целовал твои пальцы, целовал твои волосы. И вот мы едем куда-то на старом разбитом автобусе, за окном проплывают то рыжие степи, то серые трубы заводов. Вслед нам кричат то вороны, то люди, то гудки пароходов, битые жизнью и в гриву, и в хвост, не оставивший пост. Вот ведь потеха, мы срывали сердец этот черный нарост, и горел этот мост, сквозь который мы ехали. Но когда все закипело и затрещало, и рухнули сваи, воздух так крепко держал нас за плечи, и мы не упали. Синие дали топили под дых, то курлыча ласкали, шрамы роднили тела, и как у дела нас перевязали. Космос смотрел нам в глаза, в них была красота, никому не отдали. И мы курили с тобой на холодном сыром одиноком вокзале. Там нас ждала пустота, поглотившая все в ожидании зале. Как мы спешили с тобою, как мы спешили, как мы бежали к морю, которого нет, но которое бьет в подвесочные скалы. Мир громыхая рухнет в кювет, а мы отряхнемся и встанем с пачкой одной на двоих сигарет на ковре тополиного пуха, грея друг друга, веря друг другу, узнавая друг друга. Если выскочит смерть из терновых кустов и сапнет за горло, я покину свой грустный нелепый скелет, оставаясь спокойным, зная, что смерть лишь острочка, не точка и не окончанье, лишь перебивка, побывка, лишь ожидание, ожидание, когда ты войдешь в эту дверь, вся пропахшая осенью, и мы снова пойдем к остановке по морозному воздуху. Я целовал твой живот, целовал твои пальцы, целовал твои волосы, чтобы ехать с тобой без конца в этом старом разбитом автобусе в сторону моря, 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 в сторону моря. Спасибо.